больше счастья. Огонь любви. Много детей, здоровых, красивых. Самое главное – понимание, доверие и любви. Чтобы у вас все было хорошо, как в сказке. Великого кохання до нестями. Получайте радость, яркие эмоции, впечатления. Побольше путешествуйте и просто будьте счастливы. Мы вас любим. Дети, поздравляю с рождением вашей семьи. Жизнь прожить – это не поле перейти. Это очень серьезно. Чтобы кушать готовил и я, и она, причем одинаково вкусно. Чтобы Котя, когда готовит, еще мыл за собой посуду. Чтобы Марина мыла посуду, когда Котя не готовит. Чтобы Котя собирал свои носки, а не вставлял их у меня под кроватью. Это все Адам, это подстава. Надо, кстати, кастрировать кота не забыть. Кастрировать кота. Родить пару детей, тройку или пару? Пару-тройку детей. Пару-тройку детей. Ну, это тебе как бы тяжелее будет. Мое дело легкое. Так, что еще? Что еще? Дом, построить дом, переехать в дом большой, ты обещал. Возможно. Жене машину. Боже, сохрани тех людей, которые будут ездить вокруг нее, ну ладно. Что-то еще надо? Жена должна катать платье мужа с праздника. Платье мне новое, на зиму, скоро Новый год. Ладно, тогда шуба отменяется. Платье и шуба. Платье и шуба отменяется. Будет к Новому году. Будем к Новому году, пока.